А вы что хотели? А это кофе или что-то? Есть, да. А можно выйти вообще выходить раз? Выйти можно. Сейчас, подождите. Пойдемте, девушка, попросим сейчас, может быть.
Андрей, да, прошло нормально все. Значит, у нас 12 прицепил какого-то непонятного шума, низкочастотного, добавляется при включении. Да в любом случае. Не связано пока, скажем так, насколько связано с мощностью. Да, то есть это, я думаю, нет, это связано с вибрацией. Я наверху, вот, скажем, сегодня кеды прямо надел, подошвы. Я чувствую, как пол. Вот. Значит, мы, ну, это уже там в самом помещении. Да, совершенно верно. Вот я говорю, что мы внизу просто даем отмашку, включают вентиляцию, прибавляется плюс 12, плюс-минус 3, да, 12-15. Чум это такая низкая частота, которая, возможно, не принципиально будет вообще. То есть, ну, на стенки как бы это никак не влияет, я уже сказал, что нужно проектировать вот, по тому принципу, который нам есть. Да, но никак, кстати, с этим не связано. Вот. Дальше мы в понедельник берем очень точный прибор, который позволит, скажем так, диапазоне частот мерить и замерять, то есть мы делаем по такому замеру. Дальше мы будем либо аппарат отсекать, это вполне возможно, что на технологию радио это никак не повлияет. Вот. Ну, либо дадим какие-то рекомендации. Но это уже по-любому никак не влияет на акустические параметры стен. Да, но мы же оговаривали, что нам нужно будет просто давать ссылку, да, то есть, когда будет уже АЭ, просто пишите, да, там, что цена такая-то, да, там, и ссылку на ваш технический проект. Да нет, не вы выдадите, это, я говорю, у вас когда будет АЭ, тоже все включить в любом случае, стены рисовали. Сейчас доберусь до компьютера. Ну или вам сегодня уже, наверное, не принципиально? Да я все равно сейчас буду писать резюме. Начало начальника, конечно, звонок.